Если бы наши датчики в ушах могли улавливать волны, которые распространяются в межпланетарном пространстве, то, подлетев к Солнцу, мы бы услышали вот это. А этот звук записал орбитальный спутник, пролетающий возле Меркурия. А так звучит далекая звезда под названием Хиггс 122 68 220 Си. А еще больше фактов о космосе в моем закрытом канале. Смотри в шапке профиля.